Итак, здравствуйте, дорогие друзья, здравствуйте, форумчане, владельцы Volkswagen Polo. Как я и обещал, сейчас мы запустим двигатель на холодную, послушаем стуки и попробуем снизить вот стуки, характерные стуки до минимума по совету людей добрых, которые посоветовали один нехитрый способ. Вот. Итак, запускаем двигатель. Сегодня 19 марта. У нас идет снег в Нижнем Новгороде. Вот. Пускаем с утречка двигатель. Идем, слушаем. Итак, слышен характерный стук в моторе. Как говорят люди, это стучат поршни. Ну, либо какой-то один из них. Итак, стук есть. Слышно. Теперь возвращаемся в салон. По совету одного доброго человека на форуме пробуем устранить эти стуки таким образом. Включаем всю электрику, которая только возможно. Включаем фары. Включаем свет в салоне. Включаем подогрев передних сидений. Включаем обогрев заднего стекла. Ну, прибавим печку. Здесь она включена. Вот на двоечку поставим. Давайте включим радио. Что тут еще можно включить? Ну, кондиционер давайте включим. Пусть поработает. Вот так сделаем. Ну вот, в принципе, включили. Ну, давайте подогрев зеркал еще включим. Давайте включим подогрев зеркал. Теперь давайте вернемся к двигателю, послушаем. Ну вот, в принципе, не так уже и сильно стучит. Слышно, едва слабые постукивания, но они очень тихие. Поэтому на видео с телефона вряд ли можно их услышать, но мне слышно здесь, я стою. Но уже, как говорится, метод работает, помогает. Ну вот, в принципе, и все, что я вам хотел показать. Так что давайте, ребята, пробуйте, пишите.